Всем привет! Сегодня праздник 8 марта. Всех женщин, девушек с праздником. Всем счастья, любви, солнечного неба, цветов, улыбок. Вы у нас самые лучшие. Сегодня у нас погодка тоже классная. Красота. Вон люди загорают. 13 градусов уже с утра. Вода прозрачная. Всех девочек с 8 марта, кто смотрит. Слайк проплыл, волны пошли. Как катер прям. Я так подозреваю, Слайк решил доплыть до причала. Прям стартанул. Плывет и плывет и плывет.
На улице тепло, даже можно куртку снять в одной водолазке. Прям хорошо солнце припекает. А, чё брызгаешься? Пошли плавать, все стоит. Ну, я уже думаю, может быть, уже мне пора начать ноги мочить. Хотя вода-то холодная. Холодная вода, конечно. Холодная. Ну, уже на улице тепло, можно как бы это потом выйти, ну, ноги согреть на солнце. Он загорает, видишь. Да, видела. Но они загорают в одежде. Сколько там времени? Сейчас скажу. Без 2:11. В 19 я зашел, а сейчас Ого. 59, да? 58. 58. 40 минут с лишним. Нормально. Классно, водичка классная, даже выходить неохота. Я Так еще мечтала о штиле, чтобы я наплавать. оторвался, нормально поплавал. Классно. Рот замерз. Да. Разговариваешь медленно.